как во сне. Такой идешь, все горит, вспоминаешь там какие-то ну, моменты, где там подростком где-то гулял, где-то отдыхал, где-то сидел, где-то учился. Вот я со своего училища с окна, помню, стрелял с РПГ. И вспоминал, как мы ну, там курилочка была, там, ну, такое. Как не по-настоящему. Ну, тут начали стрелять со всех сторон. Мы въехали, что не только этот дом был занят, а еще и по бокам дома были за ну, поздновато было, короче. Лег под дерево, начал отстреливаться, а мне со спины начали стрелять. Я начал катиться, катиться. Потом мне влупили в руку. Я решил, что не надо катиться, надо убегать. Подскочил, побежал за угол. на меня все вот такими глазами смотрят. Я такой, типа, рука, рука, там 300. Смотрю, они вниз куда-то смотрят. Я такой нагинаюсь, у меня тут просто размотана нога. Mm -hmm. Вот это, наверное, самое отвратительное место, где я когда-либо был. Ну, там уже вот морально, конечно, все, там я потух что до этого я хотя бы мог двигаться и как-то за себя что-то решать, там я уже не мог ничего. Что лежишь, вот так вот стена бетонная, часы, вот вся развлекуха это смотреть на эти часы. Там человек 200 лежало, кто-то орет, кто-то умирает, кто-то еще что-то. И постоянно же заносят новых. Подвозили, слышу такой гул мотора, думаю, о, наверное, вертолеты нам говорят, вы там, он внизу лодка. Я такой, что за лодка? Там нас встретили, говорят, машина в километре. А у нас там ребята без ног, короче, такое. Нашли какие-то палки там, кто-то их несет, Как раз перед погрузкой автобус смотрю, просто смотрю, вот так четыре вертушки заходят, я такой, У По вертолету просто прилетает какая-то ракета, пилот такой даже головы не повернул дальше там. Слышал, ну, глянь, не горим, ну, там, напарнику своему, все. Ну, часа полтора где-то летели, потом смотрю, вертолет уже так высоко-высоко поднялся, и широченная река, я догоняю, что это уже Днепр, смотрю, там дальше взлетка за рекой, такой, все, готово.